Тихо, тихо, тихо. Чеза. Ну, полетели. Злата. Ну, почистили дорогу, полетели. Лишь бы бежать. И вот скрылись. И нет никого. Че по почищенной это не бежать? Сейчас подожду. Смотрю, это заглумление или что. Это дурдом. И бегут назад. Давайте. Летят, пробежка необходима. Машина, как всегда, на помойке. Ну что, пробежка есть? Пойдем. Злата. Пойдем, пошли. Злата, пошли. Злата, пойдем. Направить надо. Пойдем, Бел, пойдем. Пошли, Бел. Пойдем, давай. Давай, вперед, пошел. Очень ветер порывистый. Навряд ли что-то будет. Ладно, хоть выгуливается. Собаки плывут. Немножко уже возвращаются. О, ко мне кто в белку не возвращается. Злата засела. Белкуни сейчас придет. Вон она. Плывете, да? Только по лыжне. Я проделаю путик. Посмотрим. Ветер такой. В лесу-то тихо сейчас. Я ехал, такие переметы. Здесь он дорогу почистили. Прям так я ехал, аж наслаждался, что у них, видать, человек один живет на даче, попросил, ему прочистили дачу, чуть там заезд на помойку. Ну, по крайней мере, можно развернуться. Ну, лопату у меня с собой. Одна Злата осталась. Но в поиске. Крутится в одном месте. Сейчас и Чеза подлетит. Сколько она метров-то? 100 метров. Сейчас появится. По лыжне бежит стопудовая. Вышла уже. Вон она. Чеза. Бросили Злату, да? Чезка. Пойдем. Давай вперед. Молодец. Молодец. Чез. Не ешь, снег, ангина будет. Да? Пойдем. О, белку увидела. Думал, зверь. Видите, как подорвалась. А у нее все есть у Чески-то. Надумал, зверь какой мелькает. Реакция какая на движение. Хорошая, да, Бел? Мы с тобой только худеть сейчас сможем, только февраль. Потом толстеть будем. Выставка уже никакая. Тяжеловато вам. Разойдетесь. Сейчас, еще месяц. Потом отпуск. До 15 сентября отпуск у нас. Как у нас? У этих, у лаек. Там опять же путевки. Если будет возможность, куплю теперь на 2 района, где я живу с ними. На 2 охотхозяйства.
То сюда много тоже не наездишься. И этот... Что мне сюда? 40-50 километров я еду. Бел, поди ко мне. Бел. Белкуня, поди ко мне. Поди, я поправлю. Иди. Бел. Так, может быть, там что-то буду разведывать. Кто-то на мотособаке проехал с санки. Не, лыжня есть от этих. Да, вроде, не знаю, вроде лыжи есть, а может и не вижу я лыж от этого, от снегохода. Либо она впереди, а сзади санки, и лыжина одна, но провала нету. Ну что, Чес? Удобно бегать по этой, да? Златка так и крутится в одном месте. Че, квартал какой-то пройдем за квадратем? Чес, пойдем. Чес, давай сюда. Пойдем. Нет, туда не надо. Давай. Вперед. О, как хорошо. Сюда муху привезти, накатать кварталку. Один день. Туда-сюда накатать квадраты. Собаки будут быстро ходить. А учуют они, свернут. Сейчас по-другому никак с таким снегом. Такая вот охота. А, санками цеплялась, видите? Черточки идут, это санки цепляются. Высота бортов. А полоски это вот как санки идут. Может, катал кто кого. Подорвались вправо. Но я и Злат слышу. Ветром нанесло. Ветер шумит. Пойду. Ну-ка. Вот так. Бля, много воска налил, бля. Как на полупластиковых иду. Сейчас закружим направо. На вторую кварталку. Мы рождены, чтоб сказку сделать былью. Орет, орет. Горностайчики. Это ласки. Опа. Опа. Ты здесь, ёпарасота. Вы же ушли вправо. Белка к ней идет. Нам до Злата 348 метров. Че, иди вперед. И налево, и направо. Это хорошо, что он везде накатал. Нам уже легче. Мы могли только об этом мечтать. Чезатрон. Да. Покататься-то было рецепта раз. И покататься-то неплохо было на мухе, да? Я не знаю, тут вопрос решается. Хотите, если вдруг поеду в Чебоксары к Волчану, хотите, поучаствуйте в дороге мне. Поснимаю вам Волчана. А нет, может, фотку какую-то вам покажу и все. Я так и так, может, поеду, а может, не поеду. Все решится скоро. Поэтому все будет зависеть от моего настроения к интернету. Ну, как он глубоко здесь шел. Ну, так, фотки какие-нибудь на память, и все. Это будет, хватит. Если поеду, все скажу, поставлю в курс дела. Ух ты, как же я подниматься потом буду. Ой. Ёпарасоте, какая горка. О, пешком не идти. На обратном пути я буду резать на свою тропу. Ау-ау-ау.
лает. Конец той вырубки, что ли? Сечь. Вот это заросшая фигня. Спускаться в такой овраг. Ой, блядь, спускайся, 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 спускайся. На задке 206, но я уже лучше и лучше слышу. Ну что, погнали. Сейчас эти 206 будет 106. Сразу детство вспоминается. Любил я лыжи. Так любил, особенно ломать. Как упадешь, деревяшки же раньше были. Вот птица. Крылышки, видите, от птицы. Куничка старая. Ладно, теперь в горочку. Белка находил старый там. Куничка. Покажи, где ты нюхал ее. Тебя не вижу. Ага. На березу заход. Находил, садишься. Сейчас просвечу этой штукой. Гладелка, гляделка сейчас. Пойдем, пойдем. Ну и в баню. Я просветил, нет ничего. Белка, она, может, верхами быстро ушла. Запах ловишь. И провалился тут. Вы провалитесь. Следов нету. Верхом поймал, наверное. Может, слухом, с чутьем. Это же лайка. Пойдем, Злат, пойдем. Белку она хорошо бросает. Бел, пойдем. Ой, Злат, Злат. Пойдем туда. Не будем туда возвращаться. Мы в эту горку будем подниматься 3 года, 3 дня, 3 недели. 3 года, 3 недели, 3 дня. 3 часа, 3 минуты, 3 секунды и так далее. Вот лоси. Нет, это люди выходили. Куничка, старый след. Ну, здесь тут находила. Люди ходили. Собаки плавали. Красота. Теперь с этой стороны. Заходил я с той стороны дачи. Вот я их обошел. Кварталки, 2 кварталки. Ну, ветер такой сильный. Все сыпется, падает. Конечно, зря не зря, но не зря. Каждый выход все равно это даже отрицательный результат. Это тоже результат. Посмотрел, что было. Вот этой лыжи не было. А я съездил. И теперь знаешь, что кто-то прокатился. И нам полегче, и собакам. А свернуть они всегда свернут. Если причуют. Хотел сам. Мысля была Мухтара сюда покатать кварталки. А потом на лыжах. И все, раскатал. 5-6 кварталок квадратами расчертил. За глаза ходить. Ну, конечно, до снегопадов. Снегопады новые пройдут, конечно, потом опять. Но все равно будет легче. Так, а собаки-то где? Белка с Чезой. Как они ушли? Вот в одной точке не торчат за дачами. Я хочу тоже направо повернуть. Я уменьшил карту. Сколько они? Вот такой километраж. В одной точке они стоят и все. Ну и бог, пусть стоят. Ну что, ворота. А как же?
потихонечку, маленечку дойдем. Ох, ветрища. Вот такая жизнь. Только держись. Пойдемте, я сейчас, не знаю, щи купил 2 банки капусты с морковкой в шестерке. Вот, и это. Хочу сейчас, бульон у меня с лосятинки сварен. Ну, часа 2 варился вчера. Не знаю, сейчас осталась картошка, капуста, мясо разобрать. Там хрящики. Хорошие. О, видите, все сыпется. Какая нафиг куница, белка. Такая погода. Хороший хозяин. Сам хозяин себя не выгонит на улицу. Но я тоже хороший хозяин. Но выгнал же. Каждая охота хороша. Ой, хорошо Талгат охоту расписал, да? Царство ему небесное. Хороший мужик был. Хлебный такой, хлеб и соль. Мужчина с большой буквы. Добрый, приветственный, ответственный. И это. Всегда, если что надо. Побывал он у меня дома один раз. Они на рыбалку приезжали. Стихи-то он классный. Описал охоту нашу 21-го года. Вот что осталось от него в памяти. Это видео, где мы лося разделал. Он мне помогал, я разделал. И этот... Тащили мы его, вытаскивали. Ночью, бля, вытаскивали рюкзаками. Я ради собак тащил вообще эти головы. Голову, все, потроха, все, полный рюкзак. Там, не знаю, около 100 килограмм. Даже, может, больше, я не знаю. Рюкзак трещал, но я пер. Все, чтобы собак накормить. Да, ладно. Не будем. Это хорошие воспоминания. Ёлка какая. Красивая. Вот она. О. Я подойду, Злат. Так, эти хламоны где? Во крутят, во крутят. По накатанной гоняют. Пусть. Скорость, небось, приличная. Ну-ка. Да, 10. Уже намотали 8300. Белко не меньше, наверное. 6430. Ну, Златка меньше всего. А я чуть-чуть прошел. Да, 2700, ну будет 3,5. Закружил, закрутил. Че, просвечиваем, Злат, да? Иду. Сейчас я ее отсюда светану. Елку. Елка очень сильно красивая, поэтому она может быть на той стороне быть. И он его не увидит. Сейчас попробую получше позицию выберу. Болото. Сейчас, Злат. Показывай, где. Где, Злат? На этой елке, да? Их там 2, что ли? Нет. Ну ладно. Молодец. Дай. Все обсветил, нифига, чуть не видно. Тут сушняк лежит. Сейчас как наверх смотрит. Тык. Слышь, слез и по колено, даже выше.
Да, да, да. Сухая. Тепло не дает. Я елку просвечиваю, либо она в дуплике лежит, в сушнике там. Сейчас засыпет. Тепловизор показал бы. А нифига елку не показывает. Фу. Выполз. А этим бегать. Вышли на дорогу, почесали. Вот лайка. Бежать, бежать и бежать. Но это не хаски. Фу. Честно, воду мутит. А втроих больше сюда брать не буду. Честно, так и хочет. Спин этот, как он, спиннинг. Спиннинг, не спиннинг, а спринтер, блин. Спиннер включает. И все, и в даче. Молодцы. Злата нифига. Злата их нагоняет. Ладно, у них начинается марафон. Поеду, подберу, заберу их. Сумасшедшие. Вот такие дела. Спиннер, блядь. Нет, что скучно. Я дольше шел, чем они. Скучно. Надо бежать куда-то. Нафига? Идите в лес. А в лесу топка. Ближайшее что? Дорога прочищена. Можно рвать когти. По ручью сейчас пойдут. Вот она воду сбаламутила белки. Та тоже не против. Вот он, Злат. Злат, иди сюда. Злата. Злата, не. Иди садись. Все. Сейчас этих придурочных поймаем. Молодец. Все. Молодец. Глянь на меня. Все, молодец. Ай, чумные.